Твою мать, ты смотри, что. Тихо. Тихо. Это он как так? Ничего, надо помогать, блин. Не кричи. Дома запустил, и ему там кто-то писал. Охренеть! Охренеть! Пипец! Шестого написать, 15 минут они вышли. Ограничение скорости 5 километров в час. Что я делаю? Ты что, дурак, что ли, а? Ты что, ебанут? А пропустить не надо? А ты что, если ты, блядь, увидел, что я выезжаю, ты не спрашиваешь? Не, а ты посмотри, ты знаки, ты правила-то знаешь? Знаю, а ты очки сними тоже, посмотри, уже выехал. Вот ты выехал, ты пропусти меня, потом выезжай, блядь. Закрой окно. Давай сейчас. Подожди. Посмотри сегодня, в ютубе себя увидишь сегодня. Давай. Вот этот мерзавец не пропускает. Мерзавец, это ты мерзавец, правила знай. А хочешь, тебя научу еще по правилам. Ага, себя научи для начала. Ты много говоришь, парень. А ты чё? Давай, Саня. Я Я смотрю, с удовольствием поправил протокол. себе поправим, блядь. Чего его?
Только сегодня выложу эту быдло. За то, что в положении об особенностях регулирования частот в период организации проведения Олимпиады не ничего в 15-16 годах. МТС Мегафон Что делает скотина такая? выиграли конкурс на получение федеральной Придурок, лицензии. блин. Однако А он или это самый Левичун? Да вон, конечно. Блин, мы едем, короче, где это... Мира, говорю, Льва Толстого, тут пробки же пиздец, поэтому... О, мы звонили, хотели куда-нибудь, типа, сходить. Блять, сука, Вот. Чё не можешь? Понятно, ну ладно тогда. Да куда-нибудь на речку, я не знаю. Куда-нибудь, говорю. Прикинь, что он делает, долбоёб. Блядь, он пропустил. Ну что ты делаешь-то, больная? Мне понравилось, как они ездят. Фу. Задел там на машину, поцарапал. Я чуть-чуть. Слышь, Сыфла, знаешь, где этот долбоящер едет? Вот дорогу же делают, да, где этот? Он посередине хуярит, вот мы едем как этот, как фишки, блядь, туда-сюда, вправо-влево. Прикинь? Все, блядь, вряд до этого на дорогу заехал, и мы вот сейчас едем, эти кегли обижаем. Все на нас смотрят, как на долбоебов. Да, мы как на этом автодроме, блядь. Одну сбил, скажи. Пиздец, одну сбил, короче, фишку. Ну не долбоящер, а. Пиздец, вот мы одна единственная машина сейчас нас гайера каким-то тормознут, блядь, и захуярит, блин, штраф. Пиздец, я не могу. Бля, здесь не пройдем, наверное. Я не могу, он меня убивает. Давай вправо уже, Мы уже приехали. Ладно, давай, короче, этот, типа, там вот за... Блядь, Пиздец, блядь.